Давай вперед, пошел. From what I want and what I'm gonna get. I keep my head down, grind up, moving on. I keep my mind clear as I write every song. Nothing's off limits, no opinions, nothing's wrong. I free my mind every time, try to keep it going. 100 songs in 100 weeks, what the fuck? Don't let these dudes keep writing, do they cheat or what? Nah bitch, we just know how to get what we want. And we're good at what we do, cause it's never enough. I ain't playing anymore, I'ma shut the door, ignore all the fucking idiots trying to make the chords so sore. I'm ripping out his vocal cords like swords cut deep. My words are born, I'm upset, cause ain't nobody heard him yet. A few mil with the first man bent, we ain't never ever gonna forget. I feel a time of blood and sweat. Shit worth it, y'all give a man purpose, y'all make a man. Мишка, давай ты, он за тобой. Послушай. Заглох! Да нет. А что, ты заглушил его, что ли? Блядь. Он пинается, так не заведешь. Ну, если нога резко работает, то нормально, а так пизды получишь. Я тебя предупреждаю. Не крути динаму, Миша. Я тебе фуфел уже чистил, чтоб ты лишний раз не халявил. Чё? Подрядчик? Ну а, блядь. Чё, боишься? Да нахуй. Это все чужое, я не люблю. Ну так чувствуй, заразица, нихуя себе, блядь. Держи. Давай на трамплины туда. На трамплины.
Жопу поднимай. Хулиган. Видел, жопу не поднял. Заїхав. Ну заехать-то заехал. А если в жопу поднял, еще легче бы заехал. Еще раз. Жопу поднимай, не бойся. Да ты успокойся, я тебе говорю. Блин. Все, он почувствовал его. Я прям увидел. Видел, он вот здесь вот на второй ступеньке вот так сделал. Ага. Раз и выпрямил его. Он почувствовал его. Молодець. Ну как? Ты понял, что жопой лучше ехать? Да, нет. Да нет? Нет, ну смотри. С одной стороны, да. Но с другой ты больше сил потеряешь, нежели ты на жопе проедешь, да? Что ты сказал? Повтори. Короче, одно и то же, что вот сил потеряю. То, что ноги сидя. Ну так ты вы- мод вот придавливаешь. что вот А так ты не заедешь, а начнешь ногу только ты вытащил, напряжение с него снял, все, ты на землю встал. Он все, пиздец, ты встал. Сует либо козлит. Да? Я вот здесь заезжал. Вот так. Вот здесь я заезжал, я помню. Вот так вот прям. Прям вот, вот на изи. Вот сюда только смотри, что я даже и не видел. В смысле где? Ну вот. Так здесь вот видел как бы. Я вот так вот говорю. Снимай. Снимаю. Сейчас. Морской воздух чуете, как пахнет? Йодом пахнет, да? Да. Я пахну, я... Ты не хочешь заехать? Здесь сейчас. Он нормально. Он тут летает. Вообще легко. Мастер. Вы видали, да? Ну ты тоже мотоциклист, блядь. Я всегда ставлю на ход мотоцикл. Вот сейчас разворачивать надо. Я бы сразу опа вот так и пошел. А я сразу так хоп и пошел. А, туда вниз пойдешь? Да. Ну давай. Че, куда? Давайте туда съездим. Поехали? Поехали. Что ты поехали? Предлагаю обогнать, подрезать. Любой типа. Нихера себе, я не в курсе. Поехали!
Кабадык, вот так. Я понял, а тут пытался кататься. Сам приезжал сюда. Ну мы ездили туда. Ну тут вначале, да, только камни такие. А потом мелкие, закапываешься. Давайте не надо. На развороте туда. Ну давайте, поехали. Сколько проедем, проехали. Кто первый? Ты, Миха, давай. Перекур. Он подобное проваливается. Да, не все проваливаются. Кого-нибудь. Карась. Налей аптечку. О, смотрите. Я так один раз девчонке глаз залетел. Не правда ли не прет, графиня Бородулина? Вы как всегда правы, поручик Сивонский. А какие нынче стоят погоды? Да, гаражи, виражи. Поднимай задницу. Задницу поднял. Ар, бля.
подскользнешься так. Единственное, бойся упереться передним колесом. Все. Самое главное, вот, поднялся. Раз его. Все. Видишь, вот так. Кайфово. Че у тебя, звонят? Приехал на свет. Вот так сейчас. Там не дерево подкидывать не надо будет? Не, По камням опять? там нет? холмы. И там не так рыхло, там Да? Поедем? поехали. Вот это я вовремя! Полетели! Я вылетаю, блядь, от камни! Я, блядь, вот так вот, нахуй! Вперед на абордаж!
да?